Дорогу на проспекте 50-летия октября приводить в порядок начали в середине сентября. Рабочие сняли старый слой асфальта и ушли. То, что было под ним, за 2 недели размыло дождями. В итоге стало хуже, чем до начала ремонта. Подобная картина и на окраине Ленинского района. Въезд в город с Петровского тракта забит транспортом не только в часы пик, но и днем. После того, как дорожники сняли верхний слой асфальта, движение в Вилшанке затруднилось. На шоссе появились ямы, отсюда и заторы. Если верить сервису, пробки 8-бальные. В сторону города все красное. И это при том, что на этих участках ремонтировать дорогу даже еще и не начинали. Как пробки? Замечательно, знаете, каждый день стоим, вообще кайфуем. А когда они начались вообще? Дней 5 назад. Больше. Может, больше. Давно пробки здесь стоите? Да нет, минут 5 едем. Но она не стоит, она так движется потихонечку. Ну а дорога сама, вот срезали они? Да убитая в хлам. Ну а что сделаешь, дожди. Дорогу от въезда в город и до улицы Шахурдина тоже начали ремонтировать в сентябре. Это чуть больше 6 километров магистрали. Чтобы успеть к сроку, а он на днях, дорожники, по свидетельству водителей, укладывали асфальт и в дождь. Условиями конкурса оговорено с учетом погодных условий. Дорожная работа сильно зависит от погоды. Если идет дождь был порядка 2 недель, сроки переносятся. Ну, я думаю, что мы максимально быстрые сроки работу завершим. У нас работа ведется круглосуточно, без выходных. Стараемся работать, ну, даже не то, что стараемся, а вынуждены работать и днем. Всего в этом году на саратовские дороги потратят примерно 600 миллионов рублей. В порядок обещают привести не только крупные автомагистрали, но и небольшие улицы. Правда, как долго простоит вновь отремонтированное покрытие, неизвестно. Кое-где разгар работ пришелся на сезон дождей. Роман Базан, Александр Кравченко, Игорь Шишилин. Новости. Телеобъектив.